Костел невозможно не поснимать. Это достопримечательность, это и сегодня, им находится органный зал, посещаемый зал. Тут много людей с удовольствием ходят, слушают органистов, прирают сюда всякие известные в том числе. Вдалеке имеется новая церковь. Уже она еще не сдана В работу. Просто там еще продолжается строить. Это музей. Куда там назывался, но он не так давно уже не очень мало получилось. Это, это остановка. Лапа когда-то княжеская была, и я никак не меняю частное название. Сейчас соборный, ну перед нами церковь. Это памятник погибшим, по всей видимости, погибшим студентам во время Второй мировой войны, скажем так. Я называю это только хочется. То как хочет. кто, отечественный, кто мировой. Сейчас уже трудно разобраться, кто прав.